потому что часть народа должна была приехать из Москвы. Но они заболели, к сожалению. Осень, сейчас все. Вот, тем не менее, поздравить они тебя очень. Еще я уверена, что они еще лично не раз тебе передадут поздравления. Что касается поездок, я вспомнила как раз. Куда мы только не... На Сахалин, конечно, мы не ездили. Я все впереди. У нас в Азисе только стоит сказать. Все называется потом. Ездили по разным фестивалям. Как говорится, прошли огонь. Что, не отвечает? Значит, попозже. Вот. Ладно, сеанс откладывается. Да, сеанс. Вот. А сейчас я прошу выйти на сцену. Значит, еще один подарок. Ирина Овчинникова. Я знаю, на тебе что-то приготовила. И Ирина Овчинникова, она вообще такой старейший фестивальщик. Она совсем о возрасте. Нет, я не о возрасте, я о фестивалях. Она замечательный автор и замечательный исполнитель. И вот буквально недавно у нас был концерт. Кто к нам приезжал сейчас? А, Леонид Альтшулер, который из Тулы к нам приехал второй раз, и вдруг он, значит, увидел Иру Овчинникову и чуть ли в ноги к ней не бросился, потому что кричал: «Ой, это не может быть! Мы же вот же тогда же! Я до сих пор твою песню помню». Вот она какая, представляете? Мне было действительно самое приятное, конечно, это все. А сейчас вообще-то речь, конечно, о Зое. И я, ну, во-первых, поздравляю я, поздравляет Андрей, поздравляет Елена. И я первый раз услышала в Зоином исполнении не песни самодеятельных авторов. Как-то в доме своей одноклассницы услышала диск с романсами. И мне очень понравилось, потому что вообще петь романсы – это же тоже искусство. В общем, любой жанр исполнять – это нужно иметь. И я спросила, кто? Она назвала Зоину фамилию, я слышала, но была очень удивлена. И вот, честно, я до сих пор восхищаюсь. Спасибо. Вот этим умением. И, опять же, вот ее энергией, ее жизнелюбием. И, конечно, игрой на гитаре, потому что этого вы у меня не услышите. Первая песня – это песня на заказ. Я обещала ее, но я надеялась, что мы будем ее петь вдвоем. И я играть не буду на гитаре. Это песня Петра Старчика на стихи Цветаевой «Скифская колыбельная». В общем, у меня, конечно, были сомнения, но решила я ее спеть, постараюсь ее не испортить. Как по синей по степи, да из звездного ковша, да на лоб тебе, да спи, синь подушками глуша, дыши, да не дуй, гляди, да не глянь, Волынь криволунь. Расти росным бисером плеща, заработаю пёсты. А может быть без микрофона? Пой, не отвлекайся. Как польстивый подрасти росным бисером плеща, заработают персты, шаг подушками глуша, лежи, да не двинь, дрожи, да не горянь, полы криволы, хвалы завирай, как из моря из тоски, стало синего плаща, старела свистнула, да спи,
смерть подушками грушала. Лови, да не трой, тони, да не кай, волынь перезвон.